посмотри на камеру, чтобы все хорошо видно. Меня и костер. И что это? Подойди чуть поближе. О, все. Так вот и стой. Хрена. Будешь мать. Дальше можно потушить полегче. Вот это дымище. Пип. Что было тогда? Ты нахуй... Пошел, блядь. Куда тут нахуй? Дымище прям. Беги. Ну, к сожалению, здесь видео обрывается, ребята. Надеюсь, вам понравилось это видео. А также не забудьте подписаться на канал, ставьте лайки, нажимайте колокольчик и всем пока. Если что-то будет, то за мной.